Давайте познакомимся с нашим отелем Колхида. Пошлите. Интересный факт про павлинов. Завтра на пляж я смотрю. Интересный факт про павлинов. Всегда у самцов бывает такой хвост, чтобы он танцевал такой, и самка замечала его. Красовался перед девушками? Да. Панда из травы. А еще зебра есть. Есть бамбук. Тоже растет. Колхида. Пройдемте внутрь. Лёва. Наш бассейн. Хочешь поплавать? Сейчас снимем, поплаваем. А там команда. Орел. Пошли море тоже снимем. Море тоже снимем. А отсюда выход на море. Душевые.
Это наш пляж. А там вдали Батуми. Виднеются здания Батуми.